Не осуждай за тем, что все мы люди, все слабы, немощны, опутаны грехом, волнуют страсти наши груди, в грехе родимся и живем. Не осуждай, чтоб ближних быть судьёю, спроси у совести, ты сам-то лучше ли их? О, брат, кто точно чист душою, тот милостив к погрешностям других. Не осуждай, ведь слову нет возврата. Смотри, чтоб, как сказал Спаситель, не равно увидеть спицу в глазе брата, а проглядеть в своем бревно. Не осуждай, за тем, чтоб обличением не пал бы на тебя тот камень с высоты, тяжелый камень осуждения, который в брата бросил ты. Не осуждай. Не люди злы душою, а жизнь людей бывает часто зла. Сперва узнай, какую их стезею она к погибели вела. Не осуждай. Дерзнешь ли поручиться, что ты пристрастием не будешь увлечен? Не осуждай, ты можешь ошибиться. Не осуждай, не будешь осужден.